Проекта отвода, земельного участка по строительству, карьера, материалы дела по непонятным мне причинам не содержат. То, что анализировал суд, является лишь отдельными рабочими листами проекта отвода, но никак не является самим проектом, о чем участниками процесса не одна, неоднократно говорила судьи. То обстоятельство, что материалы уголовного дела не содержат самого проекта отвода, который есть основой уголовного дела. И то, что судом даже не предпринимались, попытки истребовать данный проект, он по меньшей мере вызывает удивление, непонимание действий суда. Суть обвинения строится в том, что проект отвода не прошел обязательную государственную экспертизу, однако самого проекта отвода нет. И утверждать, прошел или нет, также не представляется возможным. Однако ряд лиц при отсутствии доказательств уже несколько месяцев находятся под стражей. Следующая. В апелляции подробно приводил свои аргументы по поводу того, что согласно теории уголовного права поступление по любой из статей уголовного кодекса содержит свои пристанки. Отсутствие хотя бы одного из признаков свидетельствует об отсутствии преступления в целом. Признаки, использованные должностным лицом власти, совершение деяния из скоростных мотивов, причинение такими действиями существенного вреда, причинная связь между деянием. Я считаю, что в действиях Матеченко не содержится ни одного обязательного признака преступления, и наличие таких признаков не доказаны стороной обвинения и не установлены приговором суда. Аргументирую. Обвинение не доказано, а судом не установлено, в чем выражается использование Матеченко власти или служебного положения вопреки интересам службы. Суд не взял во внимание доводы защиты, основанные на законе, в частности не придал значения анализу норм закона о местном самоуправлении, согласно пункту 2 статьи 11 которого исполнительный орган возглавляемый Матеченко является подконтрольным подотчетным соответствующим советом. Матейченко не мог использовать свое служебное положение, так как согласно нормам закона о местном самоуправлении, он как голова исполнительного органа является подотчетным и подконтрольным коллективному органу, сельскому совету. Судом не обосновано, как действия Матеченко можно квалифицировать такими, как вопреки интересам службы. Вынося вопрос о выделении земельного участка на рассмотрение сессии, Матеченко допросовестно выполнял свои обязанности. Поступив иначе, он прямо нарушил бы закон, поскольку лишил бы депутатов сельсовета рассмотреть вопрос, относящийся к их исключительной компетенции, которая возможна на них пунктом 34 статьи 26 закона о местном самоуправлении и статьей 12 земельного кодекса Украины. Что касается непосредственно факта...